Привет. В общем, ситуация такая у меня небольшая сложилась, что ручка на двери, ну не то, что приказала долго жить, просто разболталась. Вот. И чтобы ее отремонтировать, ну, нужно все равно какие-то действия делать. Вот. Действия эти мы сейчас посмотрим. Я думаю, ну, интересно будет, неинтересно, но полезно, потому что там полопались пружины, скорее всего, и ручка болтается. Ну, так как она дверь выходная, вот, обуваемся, держимся за нее, и она шевелится влево-вправо, то есть разболталась. Вот, сейчас буду это дело каким-то образом ремонтировать. Что получится, то получится. Ну что, поехали, будем смотреть. Так, в общем, разобрал-то замочек. Что-то он у меня начал двигаться. Сейчас будем немножко модернизировать. Запчасти он полетели всякие разные. Одна пружинка навернулась. Вторая пружинка навернулась. В общем, надо что-то колхозить тут. В принципе, это не нужно, но сейчас хочу что сделать. Втулочки сюда поточить. Ну вот. Чтобы не шаталась. А то с той стороны шатается. Сейчас откроем. Ага. Блин. А как открыть? Нормально. Нормально, Андрюш. Ага. А куда щек? Квадратик вот он. В общем, замок двигается. На ручке опираемся мы. И у нас такая вот шняшка происходит. Чтобы этого не было, сейчас сюда втулку. Даже в одну упорку, да? Чтобы сильно долго не мутить. Ну вот и все. Дома никто не выйдет. А я пойду в гараж, чтобы мне никто не мешал. Буду дела делать. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Так, в гаражике мы находимся. Так, сейчас разбираем эти все фуськи. Поглядим, что тут у нас. Я не помню, я уже сюда лазил, что-то походу надо что-то подставлял. Так, есть. Блин, что это такое? Пружинка возвратная. Так, все, блядь, болтается. Ну да, что на 812 года еще, когда Наполеон, наверное, приходил. Так, ладно, все это лечится. Так, главное не простерять, а то у меня тут редуктора жигулевские лежат. Но это такая штука. Скажу по секрету. Это буду делать редуктор на малую продольную, чтобы она работала. Ебаный Андрюша, блядь, попасть не может. Чтоб
Чтобы она работала от частотника, передвигалась. Я там видюшки начал уже снимать. Вот. Небольшие. Так, это уличная. А, ну да. Эту пружинку я уже переделывал. Это еще заводская. В принципе, можно сварить, но... Опа, бля. Так, сейчас редуктор покажу, краем глаза. О! Вот такой. А это вместо, как он там называется, это быстро скажи. Но он слабенький, поэтому буду ставить два вот этих, два через вот эти сюда на высоту. Так, этот тут болгарин один к 4, 1 к 4, 1 к 4. В общем, мне надо с 80 ватт сделать 5 киловатт. Так. Ой, камеру задел. Сейчас не об этом. Сейчас у нас замок. Так, нам надо сделать пружинки. Сейчас подберем что-нибудь, поизогнем по диаметру. Это даже нержавеющая, по-моему, с помпой какой-то. Аж как хламушник тут. Трипера просто. Есть вот такая. Тоже с чего-то. В принципе, можно их поразгинать. Так. Вот сюда, сюда. Это сюда. Это пока нам не нужно. Откладем. Так, тоже подальше. Подальше. Солнечные передачки какие будут. Этот вообще хороший. 1 к 6. Ну, пластмасс. Дрек. Запчастей на него нету. Это с Волги, по-моему. Какой там у них двигатель стоит. Блин, уже с головы вылетел. Ладно, неважно. Так. Ну все, что надо, что-то гнуть. Вот так вот. Надо что-то гнуть, что-то изгинать. Ну вот какая радость, даже ничего точить не придется. Нашел себе тут в хламушнике. Это экранчик с ванны регулировочные. Ну, экранчик поджимать, к ванне не поджимать, но так что просто замечательно. И сюда становится по высоте как раз этой
в луночку, чтобы не шевелилась. И тут, ух ты, Андрюша. И здесь 20.08. Так, 21. Ну, я пробовал, она уже влазит. С небольшим натяжением. Как клипса будет стоять. Вот и видите, винтики ихние. Ось. И все. Мешать не будем. Ну и если повезет, поменяю батарейки. Ну, вот сели батарейки уже, наверное, не знаю. Лампа шишка не горит, тут освещение. Микрик стоит. Сейчас гляну, если есть в магазине, куплю, заодно поменяем. Опа, бля. Так, стопы, чтобы никуда не делось. Так. А на пружинке нашел кольца. Это, походу, с пыльников, с каких-то иномарочных, с рулевых тяг. Сейчас позагинаю. Вот он, пружинистая. Я думаю, хватит, даже прогревать не буду, ничего греть не буду, потому что это будет жопа потом, после прогрева. На холодную все. Так, извлекаем батареечки. Может, они и рабочие, не знаю, сейчас, может, окисленные. Сейчас напругу проверим. Ну да, окисленные тут они. Сколько лет они тут, бедные, мучились. Ик. Сейчас почистим на этом. Ну да, что прям, может, ничего и менять не надо будет. Есть там что, блеск-то. Лоск навести батарейки. Чуть-чуть. Чуру гыкнуть наждачечкой. Да, замечательно. Так, так. Это почищено. Сейчас еще одну. Так. Ну и куда ты? Плюсы, минусы подевались. А если пшикалка есть, контакты очищать, но может все ж по старинке. По старинке все, по колхозному. Да, по-хорошему проверить. Еще правильно ли я делаю? И ничего не горит. Ну, значит, сдохли. Ну ладно, ну и хер с ними. Так, извлекаем батареечки.
Может, они и рабочие, не знаю. Сейчас, может, окисленные. Сейчас напругу проверим. Ну да, окисленные тут они. Сколько лет они тут, бедные, мучились. Ик. Сейчас почистим на этом. Ну да, что прям, может, ничего и менять не надо будет. Есть там что, блеск-то. Лоск навести батарейки. Чуть-чуть. Чуру гыкнуть наждачечкой. Да, замечательно. Так, так. Это почищено. Сейчас еще одну. Так. Ну и куда ты? Плюсы, минусы подевались. А если пшикалка есть, контакты очищать, но мы ж все ж по старинке. По старинке все, по колхозному. Да, по-хорошему проверить. Еще правильно ли я делаю? И ничего не горит. Ну, значит, сдохли. Ну ладно, ну хер с ними. Так, в общем, делов я натворил тут. Разлетелись проводочки. Ну, эта фуська разлетелась, не знаю, была она припаянная, нет, но все такое мелкое. Справлюсь я или нет. Так, сейчас отложу это пока. Одну ручечку я сделал. Поставил пружинку. Так, все. Шургыкается. Тут у нее прокладочка стоит. На этой ручке она навернулась. Вот, пришлось таким сверлышком шургыкнуть. И сделать прокладочку. Сейчас обрежу. И будет такой лифтик тут небольшой. Все. Уже оно вот тут вот стоит, чтобы не шуркалось. Так, это выглядит вот так вот. Сейчас это все помажу. Ставится, замкнется. И будет готовая ручка. Ну вот, сбегал в магазинчик. Новые аккумуляторы на ручку. Теперь будет заводиться с полпинка. Так. Вот что. Целых три деньжищ взял. Рублей 200, думал. А они по пятнашке. Хорошо, через дорогу перешел, хоть что-то есть.
Чего ты разоряешься? Там мне котейка пришел. Сейчас глянем. Такие они, не такие. Хера с два. Ну и ладно. Что-то пошло не так. Горел, горел он. Так. Ладно. В смысле? Да. Так, в общем, поставил и эти. Ну, вот туда она улетела у нас. Пятачки такие, чтобы не дергалась. Сейчас мы будем устромляться. Ручоночка. Ручоночка. Ага. Тут у нас пружинка становится. Видно, там не видно пружинку. Так, разворачиваемся. Ты сейчас, конечно. Ой, как-то так неудобно все. Так, еще ж сюда кубик не забыть поставить. Так, что-то у нас. Так, не сладкая, гладкая, как у Аленки. Стопы. Целкости вообще нет. Как теперь это все обнять? Винтики забыл. Так, сейчас мы закрутим вот эту вот беду. Так, десятка много. Сейчас ручку поставим. Вот и ручечка стала мягенько. Оп, и не шатается ничего. Ага, блин, посеканул. Так, что тут у нас отошло? Оп. Бывает. Чё? Так, на десяточку.
Вот. Ну вот, все работает. Вот я уже подстриженный такой, весь красивый. О, жена слышит там, лайкает. Смотри, я тоже записываю там. Пойдем от нее. Нехорошая она. Ругается. О, так, тенечек. В общем, ребята, сейчас пришла посылка с резцами. Резцы заказывал я отрезные, там всяких размерчиков разных. Запилю сейчас по-быренькому другое видео. Там мне еще резцы приходили, еще цанги приходили. Сделаю сейчас небольшой обзорчик. Далеко не уходите, смотрите, будет следующее видео. Все, всем пока.